Всем привет! Сегодня я сейчас, вернее, иду на ужин. Кстати, зацените мои новые очки. Да, я купила их именно здесь. Я, как вы знаете, выложила видео в нашем магазине. Там не было магазина с очками, но я им была именно в отеле. А это на улице, там есть такой магазинчик с очками разными. Вот, и я себе такие вот купила новые. Сейчас мы идем после ужина мы пойдем, скорее всего, на дискотеку, потому что, может быть, она, скорее всего, будет. Если будет, то я обязательно ее засниму. И вот так я вот сегодня оделась. Рваные джинсы, потом зеленые эти и моя футболочка. Вот. И у меня сейчас очень запутанные волосы, ну как, не за каприз, ну такие влажные и не сильно уж такие прям и ровные. Так что сейчас я поужинаю и засниму вам, если я туда пойду, на дискотеку. Какую-то вот вечеринку, пати, я не знаю, посмотрите, вот, бассейн. Ну, короче, мы сейчас идем и все. Вот мы уже покушали, тут уже стало так темно. И мы идем, уже он начался, такой как бы концерт. Сейчас посмотрим, что там. Мы идем, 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 идем. Вот, значит, у нас тут сейчас пускают фейерверки. Надеюсь, вам слышно по звукам. Вот, мы сейчас идем на вечеринку. Она уже давно началась, но ничего страшного. Посмотрите, как тут очень красиво. Тут столики, можно посидеть таких вот пуфиков можно сказать тут в курит, кто в курит что-то в общем по моему вот этот вот дяденька что-то там делает а все люди тупо сидят смотрят или просто разговаривают вот тут очень много столиков и на каждой свечке Сейчас меня плохо слышно и пускается концерт или что-то там начнется, все покажу. В общем, будет вторая часть, это не всем покажете второй части.